Всем привет! И вы на канале Денис Повелитель. Мне 7 лет. И сегодня я вам покажу, как сделать кошелек из бумаги. Ну или кармашек, как вам угодно. Сворачиваем лист формата А4 пополам. Вот так вот, чтобы вот пролетелось. Теперь здесь вот делаете. Ну, вообще, как самолетик мы делаем, но у нас совсем не самолетик тема. И здесь, и на обратной стороне точно так же. Теперь сворачиваем это все наше дело опять же пополам. Когда мы сложили это пополам, вот такие линии изгиба. И мы от конца вот этого уголочка вот до этой линии, чтобы касалось. И другую точно так же. Что у вас получилось вот так. Теперь делаем точно... Теперь делаем вот так вот. Это вот так вот, поняли? И точно так же мы делаем с другой стороны. Теперь самое интересное. Вы берете и... Вы берете и раз вот сюда вот наклоняете, чтобы вот так было, и другое точно так же, вот так вот, и здесь точно так же. Чтобы у вас вот так было, получилось. И теперь вы складываете, теперь вы берете клей, можете клей жидкий ПВА или обычный клей-карандаш. Просто клей ПВА, он очень-очень сложно им пользоваться, поэтому у меня клей-карандаш. Конечно, клей ПВА у меня тоже есть, но и мне его купили, чтобы делать лизун. Только у меня лизун не получился, потому что мне нужен был загуститель. Подмазали, да? Вот так вот вы должны подмазать, да? И теперь вы берете и складываете, как вы уже поняли, вот так вот. Вот таким вот действием. Раз. Теперь держите. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Уже все. И тогда у вас получается такой вот кошелек. Здесь можете там деньги ложить. И чтобы было чуть-чуть покруче, вы берете вот отсюда вот, да, и вот так вот наверх тянете. И у вас получится, сейчас, погодите, что у нас из этого получится. Я, конечно, сам не знаю, что у нас. Так лучше знать и не делать. Это просто была проверка такая. Точнее, мы не так делаем. Надо вот отсюда, может, как бы. Да, лучше так вам не делать. Так что не повторяйте это, что я сделал. Не делайте, что я сделал. Я просто так делал, и у меня ничего не получилось. У вас точно получилось, а я комок зажал. Мне, да, получилось, просто я всякие опыты проводил, так что... Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки и пишите в комментариях, понравилось вам видео или нет. И еще можете сказать, пожалуйста, вот вы листаете, да? Там, ищете там какое-нибудь видео в Ютубе. И, как вы наткнулись на меня, вот чем я вам нравлюсь, конечно, для подписчиков. Вот чем я вам нравлюсь? Вот чем? И как вы просто взяли, шли на телефоне и раз наткнулись на меня? Чем вам, заинтересовало? Напишите это в комментариях. А я с вами прощаюсь. Пока-пока.